вами Максат. Сегодня мы едем на Поющий Бархан. Будем там круто проводить время. И погнали. Короче, мы приехали в Алтын-Емель. Вот самый Алтын-Емель. Сейчас возьмем билеты и поедем на Поющий Бархан. Еще 50 километров по степи. Смотри, жуки какие-то. Какие-то жуки. Жуки всякие. Жуки. Перепелки. Понятно. Ё, какой здоровый. Такой где-то. Большой. Написано Алтын-Емель. Вот это красиво. Это кости? Да, вот ё-моё. Круто. Дай-ка я пройду. Ребята, тут так здорово. Всякие кости, мости. От этих костей. Торнадо. Ребята, как вы поняли, мы приехали на Бархан. Вот. Тут ветер как назло. Офигеть. Забрался вот, куда вы сами видите. Забрался. Если у вас есть возможность сюда приехать, приезжайте. Красиво это вообще. Посмотрите. Там река Или. Смотрите, ребята, ящерица. Это не кругоголовка, это агама. Какие горы красивые, как в Чарыне. Капец. Здоровый какой. Капец, смотрите, у него шерсть, вот. Шерсть какая пушистая. Ну, ребята, а кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока.